приставучий кашель, а? Ох, температуры нет, только слабость и сухой кашель. И откуда он? Но я нашла для себя выход, решение хорошее. Бронха. Конечно же, это бронха. Доходила аж до спазмов. Пармелипт, горячее питье. Там в пармелия есть, там имбирь есть. Все готово. Там 2 таблетки на стакан горячей воды, и прям вместо питья горячего. Там и антиоксиданты, все есть. Панцерия. На ночь прям компрессы делаешь вот сюда, когда вот такой приставучий кашель. Прям аллаханом, короче, ноги, стопы, все вот панцерией смазываешь. Ну, конечно, сорболют надо пить прям побольше. А вот гельминта и фунга нужны здесь. Потому что осложнение после вируса страшное. Почиститься никогда не мешает. И эти бальзамы спасли мне жизнь.